Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня сборка пылесоса Hyundai. Соберем пылесос. Сейчас собираем пылесос. Надо вставлять обратно в фильтр в сторонку. Тоже вот этот фильтр. Ну что, начинаем. Вставляем фильтр в сторонку. Вот так. Надо завязывать вот этих пылесосами. Наконец-таки. Короткий пылесос. Открытие. Закрываем. Оставляем еще немножко крышка для пылесоса. Крышка для пылесоса. Тоже ставим обратно в сторону на место. Закрыть? Нет. Вот. Сейчас в будущем. Вот так. Идем, вставляем шланг. Еще. Ну еще подписывайтесь на канал, ставьте лайки. На этом все, ребят. Ставьте лайки. Пока. До свидания.